Это очень хороший вариант приготовления леденцов от боли в горле и кашля. Сочетание гвоздики, бадьяна, меда, лимона, имбиря помогут вам побороть любую простуду. Конфеты можно хранить в холодильнике. В интернете есть немало полезных для здоровья рецептов лечебных блюд, и эти конфетки не исключение. Такую лакомку можно хранить в холодильнике, обваляв их в сахарной пудре, и принимать тогда, когда немного простынете. Очень важно использовать именно то количество ингредиентов, особенно воды, которая указана в рецепте. Конфетки должны получиться тягучими и не расплываться, когда вы их выливаете на пергаментную бумагу. В противном случае проварите конфетки еще. Очистите имбирь и натрите его на мелкой терке, чтобы получилась однородная кашица. Затем добавьте сок лимона вместе с мякотью. Бадьян и гвоздику измельчите в ступке или кофемолке. Налейте в кастрюлю воду, добавьте сахар и доведите до кипения. Добавьте имбирь с лимоном, мед, специи и проварите, чтобы масса стала тягучей. Залейте конфеты в силиконовую форму, или вылейте небольшими капельками на пергаментную бумагу. Конфетки не должны растекаться, и поместите в холодильник на ночь. Утром доставьте леденцы и обваляйте в сахарной пудре. Храните конфеты в холодильнике. Будьте здоровы!